охуели, что ли? Ёбстуды, блядь! Спасатели ищут трех человек, пропавших после того, как их катер перевернулся на реке Амур в Хабаровском крае. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради причистия Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный. Лен, здрасте, это Женя, спокойно. Лен, я перезвоню. Под сдачу хули. Жить какой крутили, я не знаю. Ох, блядь! Нет! Ты чё, ёбаный в рот? Пойду мать нахуй. Ой, какой ужас, что случилось? Она вот, блядь, твою мать, блядь, нахуй. Да, это пиздец. Повезло, так повезло. Нихуя к себе. Поедь, хуй. Блять, ну чё вот ты, чё ты делаешь-то, ну блять! Нехер было лезть. Вот как просматривающимся фанату на футбольный матч. Спасибо огромное. Ирина Фомицова была вместе с нами, замначальника пресс-службы ОАО РЖД. Я пока остаюсь при... О, нихуя, блядь. Ёбаный в рот.
ёпарасы-то, ты смотри, чё. Меня не задел, блин. Не задел? Нет. А этот придурок, глянь, ему в жопу въехали, он поехал, блядь. Ну, есть момент. Блять, что ты делаешь-то, блять? Ой, блять.
Нихуя, опять авария. Пиздец, прямо передо мной. Ебануться, блядь, пиздец. Бог мой! Чё дёргаться-то? Всё, поздно! Охуеть, блядь! Пидорас, блин. В-111 УК. В-111 УК-54. Бежай назад! Вязелист придурок, блядь. Поёт, блядь. Пиздец нам. Сука, блядь, девку захуярил, блядь. Дебил ебаный нахуй! Неправда, она разноцветная. Дебилы! Тут, блядь, дебилы только что при мне въебались, блядь. Охуеть! Тормози! Тормози!
Так, ладно, у меня авария. Давай, пока. Пока. Твою мать! Ой, нихуя! Едь, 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 едь! Газуй! Thank you.
Опа. Лен. Здравствуйте, это Женя. Блин. Я перезвоню, да. Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради Тебя.
пречистые твои я матери и все святые, помилуй нас. Аминь. Слава тебе. Пиздец. Урода кусок. Идиот нахуй, а? Живой, целый, ничего там не случилось. Я ушел от него. Ай-ё, ай-ё!
Опа! Тихо, тихо, тихо. Опа. Ой, ёни, фиг вам. А этот придурок, глянь, ему уже. Ух, как он его ликнул. Заскочил на коня, блядь. Пиздец, а в стекло прям летел нахуй. Эх, блядь, 22 ноября, блядь. Я оказался на необитаемом острове. Я терпел без еды.